Толтушки, подожди-ка, Толтушки, а что это вы сказали? Толтушки, иди сюда, позови меня к себе. Тачана, Толтушки. Молодец, Пешсай. Лучик, модана? Поиграем? Модана, поиграем? Модана! Лучик, мы будем играть в игру «Кузелимед». Как тебя зовут? Ты не забыл, как правильно нужно произносить звук «и»? И-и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 -мед. Кузелимед. Как тебя зовут? Кузелимед. Молодец! Пешсай, Лучик. Дети в кругу – домики. А руки на поясе – окна. Дом по-марийски – перт. Окно – окна. Окно – окна. Дом – порт. Лучик, не порт, а перт. В этом слове встречается другой красивый марийский звук – «э». Тачана, а как этот звук правильно произнести? Пожалуйста, научи. Конечно, Лучик, научу. Посмотри, как это нужно делать. Сначала улыбнемся и произнесем звук «э». А потом губки постепенно округляем, и получается звук «э». Смотри. Тачано, это же легко. Точно так же, как со звуком «и». Только вместо «и» говорим «э». Перт. Молодец, Лучик, Пешсай, ойлет. Хорошо говоришь. Лучик, а вот когда хотим спросить «то там», по-марийски скажем «кетушто». Ага, кетушто. Кетушто. Пешсай, Лучик, вот теперь можем поиграть. Модана. Эх, модана. Модана. А водящего мы сейчас выберем считалочкой. Отым, отым, отым бал, этым, этым, этым бал. Отым бал на мы, этым бал на ты. Перт в октыны куштана, окна лашки вончина. Тук-тук-тук. Кетушто, кетушто. Кто там? Кто там? Ты мой и чук, кузелимед. Мы лимем айвика. Айвика? Айда модуна. Айда модуна. Перт в октыны куштана, окна лашки кончено. Тук-тук-тук. Кто там? Нету что? Ты да мой, айвика. Кузелимед. Мой лимем Лучик. Лучик, айда модана. Айда модана. Тачана, а я хочу познакомиться со всеми ребятами. Пешсай, хорошо, давай знакомиться. Палам Ильина. Ты да чачи. Это чачи. Ты да вачи, это вачи. Тачана, слово «это» по-марийски нужно сказать «ты да». Молодец, ты да это. Ты да тачана, ты да чачи, ты да вачи. Ты да ивика, ты да ичук. А ты да Лучик. Лучик, айда модана. Поиграем, модана. Перт вахтенная каштана, окна лашки учена. Тук-тук-тук-тук-тук. Кетушто, кто там? Ты да Лучик. Чачи, модана? Модана, Лучик. Молодец, молодец, Лучик. Чачи, как молодец, Чачи. Чачи, вачи, айвика, ичу, лучи, вачана, перепорля, луна. До свидания, Чевера! Чевера! Чевера, Лучик! Ребят,
Ребята, смотрите, а солнечный зайчик-лучик уже с мамой. А давайте вспомним, какие марийские слова и звук сегодня узнал солнечный зайчик-лучик. До свидания, ребята. До новых встреч.